Группа образована клавишником Манфредом Манном в 1971 году, после распада его предыдущего проекта. Ребята исполняли динамичный стилистически разнообразный рок, а наивысшего успеха в чартах добились в 1977. Хоть нашего героя принято считать британским композитором, родом он был из ЮАР, и звали его по паспорту Манфред Селс Любовиц. После окончания учебы он сбежал из вотчины апартеида в Британию и в 22 года сколотил группу своего псевдонима Манфред Мэн. Начав с джаза и блюза, Ман постепенно перешел на поп-рельсы, и в 1964 году группа записала свой первый хит 5-4-3-2-1. Столь странное название не случайно, ведь по сути композиция писалась как заставка к музыкальному телешоу «На старт, внимание, марш». Вот Ман и написал музыку, представляя себе начало программы как запуск космической ракеты. Инструментальную версию отдали на телешоу, потом к музыке досочинили слова, львиная доля которых была отрывками из стиха Альфреда Теннисона про Трою, и уже в таком виде издали синглом. Сингл занял в британских чартах 5-е место, тем самым дав толчок карьере группы. Тут надо отметить, что несмотря на множество талантов Мэна, клавишник, композитор, аранжировщик, петь он не решался. Поэтому вокалисты в его проектах менялись с завидной регулярностью. И первым был Пол Джонс, в исполнении которого мир услышал и другой хит группы, задорную песенку «Дува Диди Диди». Ее название перевода не требует, потому что «Дува Диди Диди» и в Африке «Дува Диди Диди». Именно эту ничего не значащую фразу напевает герой песни, идя по улице. Навстречу ему идет девушка, которая, о чудо, напевает то же самое. Конечно, такое родство душ не могло закончиться ничем иным, как любовью и свадьбой. Написал эту песню не Мэн, а супружеский тандем Берри и Гринвич. Да и на сингле она впервые вышла в исполнении девичьей группы The Exciters еще в 1963 году. Тогда она исполнялась от женского лица и имела название лишь одно – Диди. В следующем году под маркой Raindrops ее выпустили уже сами авторы. Но было поздно. К этому времени песню уже издали Манфред Мэн, и она стала одним из ударных хитов так называемого британского вторжения, завоевав первое место не только в Британии, но и в США. В сентябре 1964-го группа выпускает свой первый альбом. Закрывают год британцы выпуском хита уже собственного сочинения. По мере обретения популярности Манфред стал отдаляться от блюзового звучания в сторону более простых поп-мелодий и в 1965 году выпускает альбом, который в Британии попадает на 7-ю строчку в чартах. С этого момента Мэн свои песни писал редко, зато чужие обрабатывал на славу. Взять хотя бы песню Марка Баркана
симпатичный фламинго. She walks by, she brightens up the neighborhood. Oh, every guy would make her his if he just could, if she just would. С этой песней группа вышла в 1966 году на вершину британского топа. Речь в песне идет не о птичке, а о прелестной девушке, чьи волосы светятся как солнце, а в глазах сияет небо. I'll make her mine, pretty flamingo. Then every guy will envy me, 'cause paradise is where I'll be. В 1966 году в квинтете произошли изменения. Группу покидает вокалист Пол Джонс и басист Джек Брюс. Место за микрофонной стойкой занял Майк Диабо. Вместе с новым вокалистом группа в 1966 году выпускает альбом, на котором роль ведущего сингла была отведена каверу на дилановскую She takes just like a woman. Yes, she does. She makes love like a woman. Oh, she takes just like a woman. Yes, she does. Makes love just like a woman. Среди других песен Дилана была и композиция под названием Queen the Eskimo. Майк Диабо это монотонное бурчание под гитару не впечатлило, но опытное ухо лидера группы расслышало в песне большой потенциал. Everybody's in despair, every girl and boy. But when the Eskimo gets here, everybody's gonna jump for joy. Несмотря на чрезвычайно мутный текст, было ясно, что речь в песне шла не о королеве, а о неком человеке по имени Куин, которого с нетерпением ждут эскимосы. Говорят, что источником вдохновения послужил просмотренный Диланом кинофильм 60-го года «Невинные дикари», в котором актер Энтони Куин сыграл роль эскимоса по имени Инук. Майк Диабо жаловался, что не мог разобрать в песне Дилана и половины слов. Впрочем, и после того, как слова были выучены, текст яснее не стал. Сам Дилан значения этой песни не придавал и выпускать не спешил. А вот в руках Мэна она превратилась в настоящий хит с бодрым запевом и запоминающимся проигрышем на флейте. В 1968 году его версия под названием «Могучий Куин» возглавила британский топ. В 1968 году группа пишет музыку для фильма «Чуть выше по перекрестку», а затем и выпускает новую студийную работу, на которой слышно влияние психоделической сцены. Однако на фоне успехов синглов продажи альбомов были весьма скромными. Пресса воспринимала группу Манфреда как поставщиков поп-синглов в чарты, а не серьезный коллектив, что сильно удручало музыкантов. В 1969 году после издания еще ряда успешных синглов Ман принимает решение о распуске коллектива. Однако без дела клавишник сидел недолго и уже в 1971 году организовывает новую группу. Все дело в том, что Ману надоело работать в жанре трехминутных поп-песенок, и он решил полностью реализовать свои амбиции, обратившись к таким благородным жанрам, как прогрессив и хард-рок. Под это дело был создан новый проект – «Земной оркестр Манфреда Мэна», игравший пространные, полистилистические и сложно аранжированные композиции. В 1972 году музыканты выкатывают свою одноименную дебютную пластинку. Упор был сделан на кавер-версии песен других исполнителей. Критики благосклонно отнеслись к альбому, но вот слушателей он мало чем заинтересовал и остался за пределами всех ведущих мировых чартов.
Здесь Мэн сделал сознательную попытку отойти от трехминутного поп-формата в сторону прогрессив и симворока, но в отличие от тех же Эмерсон, Лейк и Палмер или Yes, сохранил к собственным экспериментам не слишком серьезное отношение. В том же году вышла и вторая пластинка группы, на которой коллектив продолжил искать свое фирменное звучание. Второй альбом был выдержан в хард-роковом ключе с пространными акустическими вкраплениями и отмечен филигранной синтезаторной работой Мэна, подкрепленной мощным басом и виртуозным соло. В третьем, возможно, своем самом серьезном альбоме, группа продолжила эксперименты по соединению эклектичного драйвового рок-н-ролла с элементами прогрессивного рока. По выражению Брюса Эдера из журнала All Music Guide, Мэн здесь вторгается на территорию Рика Уэйкмана и Кейта Эмерсона, в то время как группа в своем общем звучании ближе к Deep Purple. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы, на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Стоимость подписки начинается от 25 рублей. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. Однако первым хитом группы стал Joy Bringer из четвертого альбома. Это рок-вариация на тему классической сюиты Густава Хольста. Начиная со следующего альбома, основной темой стала экология. В дальнейшем в качестве символического жеста при выходе нового альбома Ман в случайный конверт альбома вкладывал купон, дающий право на приобретение 1 квадратного фута земли в Уэльсе. Первая сторона альбома состоит из 3 композиций каверов. Композиция «Give Me the Good Earth» является обработкой одноименной песни американского музыканта Гэри Райта. Вторая и третья – обработки произведений австралийского музыканта и композитора Майка Рада. Вторая сторона альбома состоит из 4 композиций, написанных самими участниками группы. Композиция «Be Not Too Hard» написана на слова одноименного стихотворения английского поэта Кристофера Лога. Be not too hard, for soon you'll die. On the no wiser than he began. Be not too hard, for life is short, and nothing is given to man. Первым хит-альбомом стала следующая работа. А началось все с того, что в 1973 году американский музыкант Брюс Спрингстин работал над своим дебютным альбомом. Прослушав записанный материал, менеджеры лейбла Columbia заявили певцу,
что не видят здесь ни одной коммерческой вещи, которую можно было бы издать синглом. В ответ на это Брюс Селдон на скорую руку написал две песни с рифмующимися названиями «Spirit in the Night» и «Blinded by the Light». Впрочем, тогда это не помогло. Оба сингла вообще не попали в хит-парад и были быстро забыты. Тут-то их и подобрал зоркий Манфред Манн, стряхнул пыль, огранил по-своему, и они заблистали. Первую песню группа включила в альбом 1975 года. Я всегда считал его название «Соловьи и бомбардировщики» одним из самых эффектных в истории рок-музыки. В голову Мэна оно пришло не с бухты-барахты, а после того, как он нашел в архивах BBC запись времен Второй мировой войны, где пение соловьев звучало на фоне шума британских самолетов, летевших бомбить немецкий Мангейм. Впоследствии он включит эту запись в финальную композицию альбома. Открывала же альбом та самая Spirit in the Night авторства Спрингстина. Точнее, Spirits in the Night. Мэн прибавил к названию песни множественное «с», стало не «дух в ночи», а «духи в ночи». Этим вмешательство не ограничилось. Аранжировка преобразила оригинал до неузнаваемости. Упор был сделан на клавишные, и песня приобрела сумрачное, даже мистическое звучание. При этом в тексте Спрингстина ничего мистического не было. Речь в нем шла лишь о группе подростков, которые отправляются на природу, чтобы вкусить дух свободы, устроить тусу, принять алкоголь и всячески сексуально раскрепоститься. Когда в том же 1975 году группа издала песню на сингле, большого резонанса он не вызвал. Все изменилось, когда вышел очередной альбом группы. Он содержал кавер на вторую песню Спрингстина «Ослепленный светом». Песня снискала неожиданно громкий успех, став в Британии номер 6, а в Америке и вовсе номер 1. Удивился и Спрингстин. Певец признавался, что с этой песней он особо не заморачивался, а при написании слов и вовсе пользовался словарем рифм. Текст действительно представлял мешанину не связанных между собой событий, которые объединял лишь рефрен «Ослепленный светом». Мэн, в свою очередь, немного изменил текст, поколдовал над аранжировкой и тем самым дал песне вторую жизнь. В это время группу покинул Роджерс. Эту потерю компенсировали сразу двумя новичками – вокалистом Крисом Томпсоном и гитаристом Дэйвом Флетом. Обновленный состав дебютировал как раз пластинкой 1977 года. Однако в составе продолжились перестановки. На этот раз новичком стал басист Пэт Кинг. Он дебютировал на альбоме 1978 года. Кстати, этот альбом, единственный из всех дисков группы, был выпущен фирмой грамзаписи «Мелодия». Однако он закрывает золотую прог-роковую эпоху коллектива. В дальнейшем, вместе с обновленным составом, группа стала двигаться к более коммерческому саунду. Следующий альбом был встречен в свое время сдержанно. Лишь много лет спустя критика оценила его новаторские идеи и мастерство Мэна-аранжировщика. Альбом остается образцом интеллектуального рока. Будучи своего рода аналогом музыкального кроссворда,
Он созвучен с работами художника Маурица Эшера, искусство которого представлено на обложке. Down in Hollywood town, the good time sounds are heard all day, but the night time's coming. You're on your own, looking for a place, someone to share with. Следующая пластинка увидела свет в 80-м году. Она явно испытывала на себе влияние моды на New Wave звучание. Подобные звучания оттолкнули часть старой аудитории, что сказалось на продажах. В США и Британии работа не попала даже в топ-50. Run alcohol all through the air. 'Cause the race is on, we're gonna land on Mars. All through the air. The video screen will open up the door. All through the air. And information will be more and more. All through the air. Следующей работы пришлось ждать 3 года. Данный релиз получился очень политизированным и экспериментальным. Пластинка была буквально пронизана этническими африканскими мотивами, что не особо добавило популярности пластинки. Коммерческие успехи пошли на спад, а поддерживающий ее лейбл разорился. And you will surely cross the line. В 1986 году коллектив возвращается к теме новой волны с очередной пластинкой, которая стала последним успешным релизом коллектива в Европе. После этого группу покинул ряд участников, и Манфред записывал следующую работу лишь с Миком Роджерсом и Джоном Лингвудом. Альбом 1987 года подавался как возвращение к классическому прог-роковому звучанию. Работа была высоко оценена критиками, но вот коммерческого успеха группе не вернула. После этого Ман распускает группу и в 1991 году создает Manfred Mansplain Music, с которой выпускает единственный студийный альбом, основанный на фольклорной музыке индейцев Северной Америки. Несмотря на то, что формально этот диск не является работой Manfred Mann's Earth Band, его часто включают в дискографию. Спустя пару лет Ман вновь объединил усилия с Роджерсом и Томпсоном и выпускает работу «Мягкая месть». После этого последовало еще одно продолжительное затишье, но в 2004 году вышла последняя работа. По сути, это была уже сольная работа. С этого времени группа пребывает в относительном затишье, периодически совершая различные турне и давая концерты. Demons never need to know what the demons never got to see. 'Cause we fall in and down the line. Stay in touch now for a while. Manfred Mann's Earth Band – группа известная, но не первая в списках величайших музыкальных рок-коллективов 70-х. По сути, их известность в глазах многих ограничивается песней «Ослепленный светом», поистине сильным мировым хитом на все времена. Долгое время так было и со мной. Теперь же я советую внимательно присмотреться к этой группе и скажу почему. Мне кажется, что эта группа для всех. Она проста, понятна, но не слащава и попсова. Хороший добротный классический рок с нотками прога и местами некоторой грубостью. Ее способны оценить и те, кто любит сложных прогрессивщиков типа Yes и King Crimson, и она также может понравиться любителям гаражного рока и альтернативы в духе The Velvet Underground. Одним словом, слушайте, не пожалеете.